передаст Слово Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께해 Прибудь на 주옵소서. этом месте силой Святого Духа. 말씀을 통하여 그리스도가 발견되는 은혜를 허락해 Дай благодать 주옵소서. Твою, чтобы через Слово мы познали Христа. 우리 모든 가정들이 교회로 세워지는 응답을 허락해 주옵소서. Благослови и дай ответ, чтобы наши семьи, они стали домашней церковью. 세계복음화의 축복을 누리는 모든 가정들이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы наши семьи были теми, кто будут участниками во всемирном проповедовании и миссионерстве. 모든 후대들이 언약 가운데 세워지도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы все наши дети, они были восстановлены в благой вести. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 사도행전 21장 8절에서 14절 말씀 보시겠습니다. Мы посмотрим Деяния, 21 глава, с 8 по 14 стихи. Это Новый Завет, у меня страница 158. 사도행전 21장 8절에서 14절입니다. 네, 우리 한 목소리로 함께 보도록 Все 하겠습니다. вместе прочитаем. А на другой 이튿날 день 떠나 Павел и 가이사랴에 мы, идущие с ним 이르러 выше, 일곱 집사 пришли 중 к 하나인 Кесарии. 전도자 이- 빌립의 집에 들어가서 머무르니라. 그에게 딸 넷이 있으니 처녀로 예언하는 자라. 여러 날 머물러 있더니 아가보라 하는 한 선지자가 유대로부터 내려와 우리에게 와서 바울의 띠를 가져다가 자기 수족을 잡아매고 말하기를 성령이 말씀하시되 예루살렘에서 유대인들이 이같이 이 띠 임자를 결박하여 이방인의 손에 넘겨주리라 하거늘 우리가 그 말을 듣고 그곳 사람들과 더불어 바울에게 예루살렘으로 올라가지 말라 권하니 바울이 Павел в 대답하되 ответ сказал, 여러분이 что вы 어찌하여 делаете, что 울어 내 плачете 마음을 и 상하게 하느냐 сокрушаете сердце мое. 나는 주 Я 예수의 не 이름을 только 위하여 хочу быть 결박당할 뿐 узником, 아니라 но готов умереть в 예루살렘에서 죽을 Иерусалиме 것도 за имя 각오하였노라 Господа 하니 Иисуса. 그가 권함을 받지 아니하므로 우리가 주의 뜻대로 이루어지이다 하고 그쳤노라. 아멘. 하나님께서 우리 모든 성도님들의 가정, 가문, 후대를 축복하실 줄로 분명히 믿습니다. Я верю в то, что Господь благословит наш род, наши семьи и нашу жизнь. 다른 이유는 없어요. Нет других причин. 하나님은 왜 여러분들을 축복하시고자 할까요? Почему же Бог хочет нас благословить? 이거 일부러 이쪽으로 옮겨놓은 건가? 아, 그러시구나. 알겠습니다. 잠깐만요. 요거. 이거 조금. 네. 여기 이렇게 끼워야 되죠. 그러면 밑에가 안 들어. 밑에가 안 들어. 감사합니다. 예, 안 보여서 옮겨 두신 거였구나. 이렇게 다시 잘 보이시죠? 아유, 죄송합니다. 깜짝 놀라셨겠네. 하나님께서 우리를 축복하시는 이유는 딱 하나밖에 없습니다. Есть только одна причина, почему Бог нас благословит. 하나님은 한 가지 소원이 있으세요. Потому что у Бога есть одно желание. 그게 뭐냐면 전 세계가 복음화되는 것입니다. Это евангелизация всего мира. 그래서 사도행전 1장 8절 뭐라고 말씀하시죠? Что говорит Деяние 1:8? 땅 끝까지 증인이 되게 하겠다 Что 말씀하세요. мы будем свидетелями даже до края земли. 그러니까 하나님은 여러분들이 증인의 삶을 살기를 원하신다는 И 거죠. Бог желает, чтобы мы жили жизнью как свидетели. 마태복음 28장 18절에서 20절은 뭐라고 말씀하십니까? Матфей 28, 18, 20 говорится. 모든 민족에게 가라고 하십니다. Там говорится, идите ко всем народам 가서 복음 전하라는 и 거예요. передайте благую весть. 그래서 우리가 복음 전할 수 있도록 우리와 함께 하시겠다 약속하셨어요. И Бог дал обещание, что будет вместе с нами для того, чтобы мы проповедовали благую весть. 그리고 마태복음 24장 14절은 이렇게 말씀하세요. Матфея 24:14 говорится, 이 천국 복음이 모든 민족들 가운데 전파된다. что
Благая весть, она будет проповедана всем народам земли. 온 세상에 전파될 것이다. Что благая весть будет проповедана всему миру. 그리고 그제야 끝이 온다 И 이렇게 тогда 말씀하십니다. придет конец. 그러니까 하나님은 우리를 증인으로 세우신대요. Господь дал нам обещание, что мы будем свидетелями, 그리고 우리와 함께 하신대요. что будет вместе с нами. 이 복음이 땅끝까지 증거될 때 이 땅에 끝이 온대요. И когда благая весть будет проповедана до концов земли, тогда придет конец. 그러니까 하나님의 모든 관심, 모든 계획, 모든 시간표가 다 전도와 선교에 있는 겁니다. Божье желание, Божье время заключено во всемирном проповедовании. 그래서 우리 예전교회는요, 항상 전도와 선교 중심으로 메시지 합니다. Поэтому в нашей церкви проповедуется слово, основанное на проповедовании и всемирном миссионерстве. 근데 하나님께서 이 소원을 이루어 가시고자 세우신 시스템이 하나 Но 있어요. есть система, которую основал Бог для того, чтобы совершить всемирное благовестие. Это 그게 바로 교회입니다. церковь. 네. 그리고 우리가 매주마다 이렇게 교회에 오는 이유는 하나님의 소원을 알고 하나님의 소원을 이루는 자로 세워지기 위해서 교회에 오는 거예요. Мы каждую неделю приходим в церковь для того, чтобы знать желание Божие и исполнить его. 저는 옛날에 이걸 몰랐어요. Раньше я этого не знал. 제가 노래하는 걸 되게 좋아하거든요. Я очень люблю петь. 그 교회 왜 갔냐? 성가대에서 합창하고 싶어서. Почему я ходил в церковь? Потому что хотел петь в хоре церковном. 그리고 이렇게 특송 같은 거 한 번씩 목사님이 시켜주세요. И иногда пастырь давал мне возможность спеть особое прославление. 그렇게 기타 치면서 노래하는 게 좋아가지고. И мне нравилось играть на гитаре и прославлять Бога. 그리고 교회에는 피아노가 있어요. В церкви было пианино. 피아노 치는 게 너무 재밌는 거예요. Мне было очень интересно играть на фано. 그러니까 교회 가는 이유가 온팡 피아노 치고 노래 부르고 기타 치고 이거 하러 가는 거예요. И я ходил в церковь для того, чтобы играть, петь и прославлять. 전도는 모르겠고 Не знала о проповедовании, 선교도 모르겠고 не было интереса к миссионерству. 그냥 교회 가서 이쁜 누나들하고 노래 부르는 거 이게 좋은 거예요. Мне нравилось ходить в церковь, значит, прославлять Бога и встречаться с хорошими девочками. 하나님은 이 교회를 하나님의 소원 이루시려고 만드셨는데 Ведь Бог создал церковь, чтобы исполнить свою волю через церковь. 많은 사람들이 교회를 하나님이 세우신 이유와 목적을 알지 Но 못합니다. многие люди не знают причину, почему Бог основал церковь на этой земле. 일단 우리는 교회에서 뭐 하죠? А что мы делаем в церкви? 예배드리죠. Мы приносим богослужение. 성경 이렇게 말씀하세요. Библия говорит, 하나님은 영이시니 예배하는 자가 영과 진리로 예배할지니라 이렇게 돼 있습니다. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине. 영으로 예배하라는 말은 뭘까요? Что означает, что мы должны переносить духовное 성- богослужение? 성령의 충만함을 누리는 예배가 돼야 된다는 Это 겁니다. то, что у нас служение должно быть наполнено силой Святого Духа. 진리로 예배하라는 말은 А что 뭘까요? означает, чтобы проводили в истине богослужение? 성경이 말씀하시는 진리는 그리스도 예수밖에 없습니다. Потому что Библия говорит нам только об одной истине. Это об Иисусе Христе. 그러니까 그리스도 예수의 언약을 가지고 성령 속에서 하나님께 예배하는 겁니다. Мы должны держаться завета об Иисусе Христе и в силе Святого Духа поклоняться Богу. 그래서 여러분들이 올바른 예배를 드렸다면 날마다 그리스도가 발견되어야 돼요. Если вы приносите правильное богослужение, каждый день должны увидеть в своей жизни Христа. 이제 조금 있다가 여기에서 좀 설명을 드릴 건데 우리가 왜 그리스도를 자꾸 강조하고 붙잡아야 되는지 좀 설명을 드릴 겁니다. Я расскажу вам, почему мы акцентируем внимание на Христе и должны держаться только за Христом. 또한 교회는 기도하는 곳입니다. Церковь – это место, где люди молятся. 예수님 공생애 때 성전에 올라가셨어요. Ведь Иисус Христос тоже в свое время пошел в церковь 장사꾼들이 들어와서 막 장사를 하고 있는 거예요, 성전 и 안에서. увидел, что в храме были миновщики и продавцы, и там меняли и продавали товар. 예수님이 다 엎으시면서 뭐라 그러셨습니까? И в Библии что сказано? Иисус все опрокинул 내 и 집은 сказал, 만민이 기도하는 집이다 이래 돼 있어요. «Дом мой, домом молитвы наречется для всех народов».
근데 학자들은 뭐라 말하냐면 성전 그 건물 안에서 장사한 건 아니었다 이렇게 이야기해요. Но что говорят ученые? Они говорят, что купля и продажа была вне стен церкви. 이렇게 성전이 이렇게 Предположим, вот здесь есть храм. 이렇게 생겼거든요. Вот так вот. 요거는 이제 담입니다. Это забор, 요게 성전 а 건물이에요. вот это церковь. 근데 사람들이 장사한 장소가 여기입니다. И говорят, что это было не в самой церкви, а на территории церкви. 여기가 보통 뭐 하는 곳이냐? 이방인의 뜰이라고 해요. Вы знаете, что там говорится? Это говорится место для язычников. 그러니까 복음 알지 못하는 사람들이 와서 복음 들을 수 있도록 예비된 장소예요, 여기가. Это место, где человек, не знающий Евангелия, пришел сюда и услышал благую весть. 그리스도를 증거함으로 생명 살려야 되는 곳에서 사람들이 장사하고 있는 거예요. Но на том месте, где должно было провозглашаться о Христе и подниматься движение спасения, люди занимались бизнесом. 우리가 하나님께 기도한다면 무엇을 기도해야 되겠습니까? Если мы молимся Богу, о чем мы должны Ему молиться? 하나님의 소원을 가지고 기도하는 거죠. Мы должны молиться за исполнение желания Бога. 저는요 맨날 기도하는 게 있어요. Есть молитва, которую я каждый день молюсь. 우리 러시아권, 중화권 현장에 귀한 제자들을 달라고 기도하고 있어요. Я молюсь за то, чтобы стали ученики для иностранцев, как русскоговорящих, так и китайцев. 안산에 10만 명의 외국인이 있는데 그 중에 8만 명이 러시아, 중국이에요. На Ансанской земле проживает 100 тысяч иностранцев. Из них 80 тысяч русскоговорящие. 하나님 그들 모두에게 그리스도 예수의 복음 전해주기를 소원합니다. Я же говорю, Господь, я желаю, чтобы этим иностранцам я всем проповедовал благую весть. 저는요 우리 가족들 위해서 1년에 딱 한 번 기도해요. За свою семью я молюсь всего в год один раз. 새해 1월 1일 А в Новый год, 1 января. 온 가족 모였을 때 Это время, когда собирается весь клан. 그때 축도 한 번 합니다. И тогда я благословляю. 하나님 우리 아버지 건강하게 해주시고 Господь, благослови здоровье моего отца. 우리 자녀들 공부도 좀 잘하게 해주셔서 Благослови, чтобы дети хорошо учились. 그때도 다른 거 기도 안 해요. 세계 복음화하게 하옵소서. И тогда я не молюсь ни о чем другом. Я говорю, благослови, чтобы они были участниками во всемирном проповедовании. 그리고 1년 내내 기도 안 해요. И после этого я за свою семью не молюсь. 할 시간도 없고 할 이유도 없고 Почему? Потому что нету и времени, нету и причины. 뭐 하나님이 알아서 축복하실 테니까. Потому что Бог сам благословит по своему желанию. 근데 저는 목사로서 교회와 성도들을 위해서 기도합니다. Но я как пастырь молюсь за церковь и за верующих. 우리 성도님들의 인생을 축복해 달라고 기도합니다. И я молюсь, чтобы Бог благословил жизни нас, 하나님의 소원을 이루어야 되니까. наших верующих, для того, чтобы исполнить желание Бога. 그래서 여러분들의 기도 속에 하나님의 소원이 담기는 것은 굉장히 중요한 것입니다. Очень важно, чтобы в молитве присутствовала тема о желании, исполнении желаний Бога. 하나님이 정말 기뻐하시고 하나님이 여러분들의 인생을 축복하실 수밖에 없는 거예요. Потому что это на самом деле очень радует Бога. И когда мы молимся такой молитвой, Бог не может не благословить наши жизни. 그래서 마태복음 6장 33절 뭐라고 И что 말씀하십니까? говорится в Матфея 6:33? 먼저 그의 나라와 의를 구하라 이렇게 돼 있어요. Ищите прежде всего Царство Божьего и правды Его. 여러분 주기도문에 보면은 하나님의 나라가 하늘에서 이루어진 것 같이 땅에서도 이루어지라 이렇게 돼 있잖아요. В молитве «Отче наш» говорится, да будет воля Твоя как на земле, так и на небе. 하나님은 하나님의 나라가 이 땅 가운데 이루어지기를 소원하신다는 Бог 거예요. желает, чтобы Царство Небесное снизошло на эту землю. 그래서 그의 나라와 그의 의를 먼저 구하라 이렇게 돼 И 있어요. поэтому говорится, ищите прежде всего Царство Божьего и правды Его. 그러면 너희의 입을 것, 먹을 것, 쓸 것 내가 다 채워주겠다 И 말씀하십니다. остальное все вам приложится. Что есть, что пить, во что одеться. 근데 많은 사람들이 사실 이 순서가 바뀌어 있잖아요. Но у многих людей изменена система. 먼저 Матфея 6:33. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하기 전에 하나님 일단 내 것 좀 달라고 기도하잖아요, 우리. И обычно люди молятся, прежде чем ищут Царство Божьего и правды Его, говорят, Господь, Ты благослови мою жизнь и разреши мои проблемы.
저도 옛날에는 그런 기도 많이 했어요. Раньше пастырь тоже такой молитвой много молился. 제가 학생 때는 하나님 공부 좀 잘하게 해주세요. Когда был студентом, говорил: Господь, благослови, чтобы я хорошо учился. 그래서 좋은 대학 가가지고 돈 많이 벌게 해주세요. Благослови, чтобы поступил в престижный универ и зарабатывал много денег. 그럼 내가 교회 세워드릴게. И тогда я поставлю церковь. 우리 아버지 사업 좀 잘 되게 해주세요. Благослови бизнес моего отца. 그럼 내가 전도할게요. И тогда я буду проповедовать. 그러니까 나 먼저 축복하시면 하나님 나라의 일을 하겠다고 늘 기도한 거예요. Я молился и говорил: Господь, если ты меня благословишь, тогда я буду исполнять волю Твою. 안타깝게도 좋은 대학을 못 갔어요. 제가. Но знаете, к сожалению, да, я не попал в престижный универ. 안타깝게도 아버지가 사업이 쫄딱 망했어요. К сожалению, да, бизнес отца вообще пришел к краху. 그래서 그냥 아버지랑 저는요 이제 전도만 하고 살아요. И теперь мы живем с отцом ради проповедования. 하나님의 나라와 그의 의를 먼저 구하라. Ищите прежде всего Царство Божьего и правды Его. 근데 여러분 여기 의라는 말이 나오잖아요. Что значит вот эта правда? 성경에 보면 하나님의 의가 나타났다 이렇게 В Библии 말씀하시는데 говорится, что и явилась праведность Божия. 그 의가 뭔지 아십니까? Вы знаете, что это за правда, праведность? 그게 바로 예수 그리스도입니다. Это Христос. 그러니까 여러분들의 기도 속에 항상 그리스도가 있어야 된다는 거예요. В наших молитвах всегда центром должен быть Христос. 어쩌면 성경은 계속해서 우리에게 그리스도를 가르치시고 말씀하십니다. И вся Библия говорит нам о Христе и учит нас о Христе. 또 교회는 전도하는 곳입니다. И церковь – это место, где люди собираются, чтобы проповедовать. 우리는 무엇을 전해야 되겠습니까? А что мы должны передавать людям? 네, 우리가 전할 것은 구원밖에 없죠. У нас нет ничего другого, кроме как говорить о спасении во Христе. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 이렇게 돼 있어요. Потому что сказано, что Бог хочет, чтобы каждый человек получил спасение 진리를 아는 데 이르기를 원하시느니라. и познал истину. 이 구원은 무엇을 통해서만 가능합니까? Но через что мы можем получить спасение? 예수 그리스도의 십자가와 부활을 통해서만 가능한 겁니다. Это возможно только через веру в Иисуса и Его Голгофский крест. 그러니까 구원 받으려면 진리를 아는 데 이르러야 되는 거예요. Для того, чтобы получить спасение, мы должны знать истину. 이 진리가 바로 그리스도입니다. Извините, а истина – это Христос. 그러니까 여러분 교회라고 하는 것은 그냥 오직 그리스도 하는 곳이라고 생각하시면 돼요. Нужно думать, что церковь – это место, где говорят только о Христе. 그렇다면 여러분들 지금부터가 이제 가장 И 중요합니다. сейчас самый важный момент. 왜 그리스도인가? Почему же Христос? 자, 여러분들 창세기 1장에 보면 하나님께서 하나님 형상 따라 사람을 창조하십니다. И если в Библии посмотреть, в Бытие описывается, что Бог сотворил человека по образу Божьему. 원래 인간은 처음부터 하나님과 함께 하도록 창조가 되었어요. Человек сотворен так изначально, чтобы всегда быть вместе с Богом. 그런데 Но 아담과 하와가 범죄하여서 하나님 잃어버리게 됩니다. Адам и Ева грехопали и потеряли связь с Богом. 그게 창세기 3장에 나오죠. Это описывается в Бытие 3:6. 그러면 제가 질문 하나 할게요. Я хочу у вас спросить. 창세기 4장, 창세기 3장이 끝나자마자 창세기 4장으로 넘어가잖아요, 이제. Ведь если есть Бытие 3 глава, затем переходит Бытие 4 глава. 창세기 4장에 가장 먼저 등장하는 내용이 뭔지 아십니까? Вы знаете, о чем описывается в Бытие 4 главе? 예배가 나와요, 예배. Богослужение. 이 예배는 언제 시작됐냐? 하나님을 잃어버린 순간부터 시작이 됐어요. Когда же человек начал приносить богослужение? В момент, когда потерял Бога. 에덴 동산에서 하나님께 예배했다는 말이 없어요. Потому что в Библии не говорится, что человек приносил богослужение в Эдемском саду. 이사야서 43장 21절에 보면 하나님이 사람 지으신 이유가 나를 찬송하기 위함이다 이래 돼 있어요. В Исаии 44 главе говорится, Бог сотворил человека для того, чтобы он прославил Творца.
예배하기 위함이다가 아니고 찬송하기 위함이다 이래 돼 있어요. Там не говорится, чтобы человек приносил богослужение, а говорится для того, чтобы прославил Бога. 근데 여러분 제가 여기다 예배라고 썼지만 더 정확하게는 제사라고 되어 있습니다. 성경에. Но я написал богослужение, но в Библии точное слово этого говорится жертвоприношение. 번제라고 하는 제사. Жертвоприношение. 그렇다면 왜 범죄하자마자 이렇게 예배 드리게 하셨을까요, 하나님? Почему же Господь, как только человек грехопал, сразу дает ему возможность богослужения, то есть жертвоприношения? 여기 4장에 보면 여러분들 가인과 아벨이 예배를 드리잖아요. В Бытие 4 главе описывается о двух героях, Каин и Авель, которые принесли дары Господу. 보면 가인은 곡물로 예배를 드립니다. Каин принес дары от плодов земли. 그리고 아벨은 양으로 예배를 드려요. Авель принес овец в жертву Господу. 근데 여러분들도 잘 아시다시피 하나님이 가인의 예배는 받지 Но 않으셨어요. вы знаете, что Господь не принял дары Каина, 그리고 아벨의 예배는 받으셨어요. но принял богослужение Авеля. 근데 히브리서에 보면 이 제물 때문에 하나님은 아벨의 예배는 받으시고 가인의 예배는 받지 않으셨다 이렇게 되어 있거든요. Но евреям описывается, что вот эти два приношения Господь принял от этого Авеля, а Каина не принял. 그렇다면 왜 아벨의 예배는 받으시고 가인의 예배는 안 Но 받으셨어요? почему же тогда Господь принял приношение Авеля, а Каина он отверг? 아벨은요 양을 잡아 죽이고 피를 흘리는 예배를 하나님께 드렸어요. Потому что Авель, он принес в жертву овец, было кровопролитие, и этим он принес служение Богу. 근데 가인은 이 피가 없는 예배를 드린 Но 거예요. Каин, он принес богослужение, где нету пролития крови. 왜 하나님은 피 예배를 원하시느냐? Почему же Господь желает служения, где есть кровь? 이 피 예배가 무엇을 의미하냐면 예수 그리스도의 십자가를 의미하기 때문에 Вот это 그렇습니다. пролитие крови олицетворяет собой Голгофский крест Иисуса. 나를 위해 피 흘리시고 죽으신 예수 그리스도를 기억하는 예배가 있어야 된다는 거예요. Мы должны приносить служение, в котором помним о том, что Христос пролил свою кровь за нас. 이것은 뭘 의미하냐면요. 원래는 하나님과 함께하는 우리가 하나님을 잃어버렸잖아요. Это говорится о том, что мы были вместе с Богом, но потеряли связь. 그런 우리에게 하나님께로 나아갈 수 있는 유일한 길은 예수밖에 없음을 보여주시는 거예요. Но вот это вот служение крови показывает, что единственный путь ко встрече с Богом – это есть Христос. 그래서 예수 그리스도의 십자가가 아니고서는 우리는 하나님께 나아갈 수 없는 И 겁니다. если не Голгофский крест Иисуса, мы не можем пойти к Господу. 그래서요, 성경은 예수님에 대해서 이렇게 И 말씀하세요. поэтому Библия об Иисусе говорит, 요한복음 1장 29절. Иоанна 1:29. 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 Там 양이로다. говорится, что вот Агнец Божий, который взял на себя грехи всего мира. 그러니까 어린 양이신 예수 그리스도의 십자가가 아니고서는 하나님께 나아갈 수 없는 거예요. И если не Голгофский крест Иисуса, никто не может прийти к Господу. 그래서 가인의 예배는 하나님이 받으실 수가 없는 Именно 겁니다. поэтому Бог не мог принять служение Каина. 이 가인의 예배는 하나님께 닿을 수 없는 겁니다. Вот это вот служение Каина, оно не открывает нам путь ко встрече с Богом. 하지만 아벨의 예배는 하나님이 받으셨어요. Но Бог принял служение Авеля. 왜요? 아벨은 그리스도 대신 이 어린 양의 피를 통하여 하나님께 나아간 거거든요. Потому что Авель пошел к Богу через кровь Иисуса, через кровь жертвенного агнца. 그래서 디모데전서 2장 5절은 이렇게 말씀하세요. 1 Тимофея 2:5 говорится, 하나님과 사람 사이에 중보자는 오직 사람이신 예수밖에 없다 이렇게 말씀하세요. там говорится, что посредником между Богом и человеком является только один Иисус Христос. 그러니까 오직 예수 그리스도를 통해서만 우리가 하나님께 나아갈 수 있는 겁니다. Мы можем пойти к Богу только через веру в Иисуса
우리 기도 다 하고 나서 맨 마지막에 뭐라고 말해요? После того, как мы все закончим молитву, в последнюю очередь, что мы говорим? 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. 이렇게 하잖아요. Именем Иисуса Христа молюсь. 기도조차도 예수 이름으로 기도하지 않잖아요. 하나님께 닿을 수 없어요. И если в нашей молитве нету Иисуса, эта молитва не доходит до Бога. 여러분 그 미국 사람들 이렇게 기도하는 거 제가 본 적이 있거든요. Я видел, как молятся американцы. 다 어떻게 기도하냐면 자기 할 말 막 해요. Вот, как они молятся? Они говорят все свои желания, 그 다음에 그냥 아멘 하고 끝나요. и потом говорят в конце «Аминь». 예수 이름으로 기도합니다가 없어. У них нету концовки «Молюсь во имя Иисуса Христа». 하나님께 기도할 때 예수 이름으로 기도하는 거 굉장히 중요한 Очень 거거든요. важно, чтобы наша концовка была «Молюсь во имя Иисуса Христа». 근데 예수 이름으로 기도하지 않아요. Но американцы не заканчивают молитву Иисусом. 많은 교회의 목사님들이 강단에서 그리스도를 말하지 않아요. Очень многие пастыра с кафедры не говорят о Христе. 서로 사랑하십시오. Говорят, любите друг друга, 봉사하십시오. трудитесь для друг друга, 선행을 베푸십시오. будьте добры друг другу, 불우한 이웃을 도우십시오. помогайте друг другу, 가정을 돌보십시오. помогайте вашим семьям, 다른 사람을 배려해 주십시오. уступайте другим людям, 이해해 주십시오. понимайте их. 여러분 저도요 이런 메시지 할 것 같으면요 실컷합니다. Если бы, например, я проповедовал с кафедры об этом, я бы говорил очень много. 그런데 예배에 이 그리스도가 없다면 Но если на служении нету Иисуса, 우리 하나님께 나아갈 수 없어요. тогда мы не можем прийти к Богу. 뭐 가끔 한 번씩 사랑을 말할 수는 있겠죠. Конечно, возможно, иногда мы можем говорить о любви. 가끔 한 번씩 선행과 봉사를 말할 수는 있겠죠. Конечно, мы можем говорить иногда о том, чтобы делали добро и пользу людям. 근데 강단에서 아예 그리스도가 사라져 버렸어요. 이 Но 시대에. сегодня, в эту эпоху, многие пастора с кафедры не говорят о Христе. 현장에서 전도하는데 그리스도를 말하지를 않아요. Проповедуют на месте действия, но не говорят о Христе. 저는요 교회는 어디로 가든 상관없다고 생각해요. Я думаю, неважно, в какую церковь ходит человек, но 그래서 현장에서 전도할 때는요 우리 교회에 오라고 하지 않고 집에서 가까운 데 가시라고 말해요. Но когда я проповедую, я не говорю им приходите в нашу церковь. Я говорю идите в церковь, которая ближе вам. 하지만 정확한 예수 그리스도의 복음을 알려드립니다. Но при этом передаю очень точную благую весть о Христе. 그리스도 알지 못한다면 교회 가도 소용없어요. Потому что если человек не знает о Христе, напрасно, что он ходит в церковь. 하나님께 예배하지만 하나님이 받지 않으셨어요. То есть Каин принес служение, жертву Богу, но Бог его не принял. 그리스도가 없는 예배와 기도와 전도는 아무것도 아닙니다. 아무 의미가 없습니다. Потому что если в проповедовании, если в молитве нету Христа, это все напрасно. 예수 그리스도의 십자가가 아니고서는 하나님께 우리가 나아갈 수 없기 때문에. Почему? Потому что если не Голгофский крест Иисуса, мы не можем пойти к Богу. 하나님을 잃어버린 우리에게 하나님을 만날 수 있는 유일한 통로는 예수밖에 없기 때문에. Единственный путь ко встрече с Богом – это Христос. К людям, которые потеряли Бога в своей жизни. 그래서 우리는 여기에 오직 하는 겁니다. И мы 오직. поэтому говорим только. 오직. Только. 그래서 여러분들 잘 기억하셔야 되겠습니다. 하나님이 교회 주신 이유를 잘 아셔야 돼요. Вы должны хорошо запомнить, почему Бог сегодня на земле основал церкви. 그리고 왜 우리는 그리스도 하고 있는지 그 이유를 아셔야 И 돼요. должны знать, почему мы говорим в церкви только о Христе. 그런데 오늘 강단의 말씀에 Но сегодня 우리 가정이 또한 교회다 이렇게 말씀하셨어요. Сегодня главный пастор сказал о том, что наша семья – это и есть церковь. 오늘 여기 보면 빌립의 집이 나오죠. Вот здесь в Деянии описывается о доме Филиппа. 9절에 보면 이런 말씀이 있어요. В 9 стихе говорится, 이 빌립에게는 딸 넷이 있으니 처녀로 예언하는 자라 이렇게 되어 있습니다. у него было 4 дочери, девицы, пророчествующие.
아니 여자가 이제 처녀면은 이제 나이가 어느 정도 먹은 거잖아요. Если здесь говорится, что это девица, то есть это значит девочки в возрасте. 결혼할 나이가 됐다는 겁니다. Это пришло время вступить им в брак. 근데 시집도 안 가고 아버지랑 같이 복음 사역을 하고 있는 거예요, 지금. Но они не выходят замуж, а вместе со своим отцом ведут движение проповедования. 왜 그랬겠습니까? Почему? 이 복음을 전하고 생명 살리는 일이 너무 귀하다 보니까 아직 결혼도 안 하고 아버지랑 같이 복음 사역하고 있는 거예요. Потому что движение благой вести – это очень драгоценно и ценно, в котором человек получает спасение. Поэтому они не вступили в брак, не вышли замуж, а шли с отцом по пути благой вести. 물론 여러분들의 딸내미들 시집 보내지 말란 말이 아닙니다. Я же не говорю вам, чтобы вы не выдали замуж ваших детей или не женили сыновей. 그만큼 그리스도 예수를 전하는 이 일이 너무 귀하고 가치 있다 보니까 딸내미들이 결혼할 시기를 놓친 것 같아. Так как проповедование о благой вести – это очень драгоценное и важное, поэтому я думаю, что дочери Филиппа упустили время вступления в брак. 그러니까 이 빌립의 집은요, 그 지역에 복음을 계속해서 전하는 교회였던 거예요. И вот этот дом Филиппа, он стал церковью, которая постоянно проповедовал о Христе в том районе. 그리스도가 얼마나 귀한 줄도 알고 전도가 얼마나 가치 있는지를 깨달은 가정이었던 거죠. Это была семья, которая знала, насколько ценна благая весть и Христос. 저는 여러분들의 가정도 그런 교회가 되기를 원합니다. Я желаю, чтобы наши семьи тоже стали вот такой семьей, как Филипп. 여러분들 때문에 이 사동 지역의 모든 러시아권 사람들이 다 살아나야 돼요. Из-за нас все живущие на Содоне иностранцы должны получить спасение, должны ожить. 우리 러시아 성도인들은 일주일에 한 번씩 가정에서 예배, 혹시 가족들하고 예배 드리고 계신지 잘 모르겠어요. И я не знаю, проводится ли у вас хотя бы один раз в неделю семейное богослужение. 저는 주일마다 저녁에 우리 가족들 다 같이 모여서 예배합니다. И я, значит, в воскресенье у нас дома собирается вся семья и проводит богослужение. 요즘에 핸드폰으로 화상 통화할 수 있잖아요. Сейчас мы живем в развитом мире и можем через телефон проводить служение, видеть людей на расстоянии. 그 저희 아버지 어머니 좀 멀리 사시거든요. Родители живут далеко от нас. 근데 핸드폰 화상 통화 열어놓고 같이 예배드려요. Но, открыв вот этот видеозвонок, мы проводим вот так вместе служение. 그 이제 두 분이 장로님이시기 때문에 한 주는 아버지가 한 주는 어머니가 기도해 주세요. Так как оба родители являются пресвитерами церкви, одну неделю папа молится, другую мама. 그리고 제가 목사니까 제가 메시지하고 축도합니다. И так как я пастырь, я передаю слово и благословляю. 너무 좋은 거 있죠. Вы знаете, это так хорошо. 여러분들의 가정을 교회로 만드십시오. Сделайте наши семьи домашней церковью. 가족과 함께 예배하고 기도하십시오. Вместе с домашними молитесь и приносите богослужение. 그리고 여러분들의 가정을 통해 하나님의 소원이 이루어지기를 소원하십시오. И желайте, чтобы через наши семьи была исполнена воля Божья. 하나님이 여러분들의 가정, 후대 축복하실 줄로 분명히 믿습니다. Я верю в то, что Бог благословит наши семьи и наших потомков. 우리 한번 인사하겠습니다. Давайте мы поприветствуем друг друга. 교회의 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю наслаждаться церковью. Желаю наслаждения церковью. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. И я помолюсь. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 교회의 이유를 발견하게 하심 감사합니다. Благодарим за то, что мы познали причину, почему сегодня существуют церкви на этой земле. 오직 예수 해야 될 이유를 깨닫게 하심 감사합니다. Благодарим за то, что мы познали причину, почему только Христос Спаситель. 우리 모든 성도님들의 가정이 교회가 되는 축복을 허락해 주옵소서. Благослови и дай Твое Божье позволение, чтобы наши семьи стали домашней церковью. 예수만을 붙잡고 전하는 귀한 가정 되게 하옵소서. Благослови, чтобы наши семьи были драгоценными в глазах Твоих, которые держатся только за Христос и проповедуют о Нем.
이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 가정교회의 축복 누리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает, чтобы семья стала домашней церковью, 그 후대 산업 위에 над нашими потомками, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다. Спасибо. 스파시바.